Всем привет! Я сегодня расскажу, как зарегистрироваться в Kiwi кошельке. Сперва заходим в Яндекс, пишем Kiwi кошельке. Вот нашли. Нажимаем на нет. Сайт. И вот здесь у вас такой сайт появляется. Если вы не зарегистрированы, я уже зарегистрирован, нажимаем. Вот здесь нажимаем зарегистрироваться. И вот здесь вы должны ввести номер телефона, символы на картинке ЕС и принимаете соглашение и нажимаем зарегистрироваться. И все, вы уже зарегистрированы в Kiwi кошельке. Ладно, всем пока, спасибо за видео, подписывайтесь и ставьте лайки, пока.